Коллеги, привет. Имеется проблемка. Захрипели голуби. Буду использовать вот такой препарат. Сделаю им уколы. Это на основе тилозина с тиамулином. Вот. Лечил я их от хрипов препаратами разными, но вот этим нет. Я его просто хочу для себя и для вас протестировать. Посмотрим результат вместе. Вот такой препарат. Инсулиновым шприцом колоть буду. Набираем половинку одного деления. Колоть буду 4 дня. Есть. Слышно хрипы или нет? Я думаю, слышно. Вот грудку. Неудобно сделать укол и снять. Как-то так. Буквально половина одного деления. Этого хорошо слышно, по-моему. В общем, задираем перья и в киль. И последний. Все. Итак, еще 3 дня. И потом будем смотреть результаты. Еще раз. Вот такой препарат. Тестируем. Все, всем до связи.